ужасный ветер на улице. Если вон видно на деревьях, что делается. Мы здесь за будкой спрятались с Кануськой. Вот здесь стоим. Там вообще аж срывает нас с места. Вот такая погода. Сегодня целый день ветер такой холодный. Сама вроде погода-то и теплая была. А ветер уносит. Ой-ой-ой, заносит. И здесь уже нас